Рядовой, ты так необычно выглядишь, что аж отрыв берет. Имя? Энди Уолкер. И давно ты умер? Сэр? Я тебе не сэр! Сержант Хаул или просто сержант! Сэры в штабе штаны протирают! Тебя упырь звать? Уолкер! Сержант! Значит, упырь. Есть сержант! Рядовой, почему одет не по форме? Что-то не то. То ли прическа, то ли стрелки на брючках. Нож в ботинке, сержант. Ну да, конечно. Нож, я понял. Твое имя, солдат? Смити Райкер. Нет, ты рядовой идиот. Знаешь почему? У меня нож в ботинке. И кто воткнул его, рядовой? Мы играли, это случайно получилось. Я бесконечно счастлив, что ты это сделал ненарочно. Кто бросил нож? Я сержант! Рядовой Казинский! Ты что, индеец? Из какого племени, сынок? Не-не, я поляк. Вранье? В тебе явно течет кровь Чироки или Шони. Нет, сержант. Ты еще будешь перечить мне, краснокожий кусок дерьма! Нет, сержант! А ну-ка покажи свой индейский боевой клич! Громче! Не слышу! Каков твой тотем? Ты садовый ус? Нет, сержант! Бурундук? Нет, сержант! Тогда, может быть, северный олень? Нет, сержант! Спорить со мной будешь, рядовой! Нет, сержант! Что-то! Впредь я буду называть тебя вождем. Из уважения к твоему племени. Спасибо, сержант! Надо мной лыбишься или это у тебя нервное? Нет, сержант. Имя рядовой? Десмонд Дос. Кукурузный початок, и ты лучше сложен. Так и хочется уши пообрывать. Ходишь без костылей? Да, сержант! Ну, хоть и это ладно. Капрал! Сержант! Не выпускайте его на улицу в ураган. Есть, сержант. Рядовой идиот? Да, сержант! Поднять ногу! Выше! На построение! Бегом! Живо! Я сказал живо! Я только оденусь, сержант. Я приказал ему одеваться. Не припомню, сержант. Я уверен, каждый, кто любит выставлять свою наготу на обозрение, получит удовольствие от всеобщего внимания. Тащи на улицу свои прелести. Бегом! Проклятый эксгибиционист.